Да, не как твое. Все как-то позитивно. Сейчас переведем вперед. Так, да нет, нормально все. Так. Ты говоришь финальное слово. Да, я понял. Я просто На его тебе вся произнесу. ответственность. Да. На самом деле это то, что хотелось бы. Хотелось бы, чтобы оно все-таки чтобы оно все-таки было в каждом из наших дней. И даже это слово не хочется менять на самом деле. Потому что это так, на самом деле, то, в чем я нуждаюсь, и то, чего не хватает. Ну как я от этого могу отказаться, отвернуться? Но можно, оно само по себе уже прекрасно. Это слово радость. Радость? Да. Хорошо. Дальше. Нет, обратно. Счастье. Нет, я не сказал радость. Да. Я просто тоже радость. Но мне захотелось тоже радость. Радость. То, что именно к тебе пришло на ум. То есть не надо думать там угодить кому-то. Вот что пришло. Будь собой. Не классно так вот как это. Жизнь. Вечность. Вечность. Ильича. Ильича. Память Ильича. Лампочка. Вот, кстати, прикольно. Вот лампочка прикольно. Свет. Ну, мне это сразу пришло. Это... Ну, говори, что пришло. Мне пришел 1 УЗ-ФЕ. В8. Ну, Да. Двигатель от Краун. Это все, чему можно поставить память. короче, Даша недовольна твоей ассоциацией. Сердце. Сердце. Мотор. Машина. Один раз была поломка. Ну, после брака... Что? Что она звала? Семья. Семья? Брат. Буратино? Буратино? Полено. Полено? Длинный нос. Буратино. Я сказал напиток. Что? Буратино. Ну да, напиток. Ну, типа лимонад Буратино. Горячий. Прикольно у нас. А я сказала чистый. Я сказал телесный. Твое слово? Бежевый. Бежевый Буратино. Буратино бежевый.